Каждый раз, когда я вижу свою Веспу при дневном свете, я просто офигеваю, насколько же она красивая. Как можно просто в обычный скутер вместить столько маленьких деталей, которые на первый взгляд незаметны. Знаете, вот это сочетание темная полосочка, темно-синий, темно-синий, темно-синий. Все это такие мелочи, которые можно купить вот прям с завода. И речь идет просто о скутере, но он настолько красивый.